Киев задыхается от автомобилей, передвигаться по столице все сложнее. Ситуативная борьба с заторами и несколько развязок ощутимых результатов не приносят. Есть ли у города план, в том числе транспортный, выяснял Василий Зима. Это город будущего в проекте, а это город прошлого и настоящего. Наша столица отстала в развитии лет на 30. Автомобили почти полтора миллиона, в пять раз больше, чем в начале 90-х, а мостове развязок практически не прибавилось. семьдесят 75 точек концентрации транспорта штучного, вот такие, как на проспект Перемоги и біля Бешевка перехрестя. С одной стороны 6 полос, с другой, а через носовый переход Четыре. Каждый год еще плюс 50 тысяч машин строители не поспевает. Максимум 2 развязки в год, плюс несколько станций метро. А нужно 10 развязок и минимум два моста. не предлагает эконом вариант. У каждого, если будет машина, то сколько вы не строите развязок, все равно не будет місце, де їздити. Ставить машину і їду, тому що дуже довго куди-то добратися. Мені прикол стояти в пробках. Київські власті давно обговорюють такий проект. От уже в цьому году збираються почати створювати перехватываючий платні паркінги на в'їздах в город і живоз біля станцій метро. Основна проблема це поделення дезбалансу між лівим і правим берегом, тому що у нас на лівому березі мешкає приблизно 40% населення і є в наявності лише 18% робочих місць. Тому, е, кожного ранку десятки сотні тисяч автомобілів гру Действующий генплан, говорит Иван Солей, нарушали больше тысячи раз в угоду тем или иным стройкам. Как результат, на месте запланированных развязок и тоннелей – офисные центры. Так что разгрузить сердце Киева можно только за счет развития спальных районов. Что и прописано в новом генеральном плане, рассчитанном до 2025 -го. Его обещают принять уже к осени. А в этом году планируют реконструировать развязку возле метро Шулявская и начать строить метро на Троечном от станции Глебочицкая. Правда, пока денег нет. На будівництво на Троєщина мінімум мільярд потрібно в рік. Ну, пообіцяли 300 мільйонів, що ж треба, щоб дали. На будівництво метро, про яке ми так багато говоримо, теж треба мільярд на рік. Виділили 300, а десь 320 боргів. Лет через 10 обещают 10 развязок, 2 ветки метро, 2 моста, объездную дорогу, да еще тоннель. Цена вопроса 35 миллиардов гривен в год. При этом только несколько объектов оплатит Кабмин. Остальное горбюджет и инвестиции. Пока же с трудом отыскали 100 миллионов гривен на ремонт существующих дорог. Василий Зима, Николай Шараевский, Сергей Савченко, Евгений Каминский. Подробности телеканал Интер.